этом году мы должны выйти из ситуации за счет проекта ГЧП. У нас получается, что в этом году 6-я, 25-я АНИ-КГТ. 3 школы реально будут большие построены. Это все мы ощутим уже в 2019 году, так? Ну и 35-ю школу мы должны достроить. Это наш святой долг. Ну, по 35-й школе, слава богу, вот после принятия решения о том, что стройка будет финансироваться за счет федеральных средств, у меня уверенность уже есть, что работает. Но, к сожалению, опять же, кредиторка прошлого года со стороны правительства, она не погашена. Более того, я получил очень интересное письмо из Министерства экономики, что мы просим вас эту кредиторку закрыть за счет города. Хотя по тому же принятому, утвержденному и исполненному бюджету 2017 года это были средства. Мы свою долю профинансировали, а осталась доля с республиканской бюджета. Сейчас там вообще какие-то работы ведутся или как? Работы ведутся, да. Подрядчик есть, он все равно вышел на работу, потому что есть понимание, что все-таки федеральные деньги придут после того, как республика подпишет соглашение с Минздравом. Дорогу примерно когда будет строить? Я вчера дал поручение, чтобы в связи с тем, что у нас здесь социальные объекты вводятся уже массово в конце 2018 года, мы все-таки не в 2020 году делали, а вот часть, которая Ларионова, вот эта часть, она будет сделана все-таки в 2019 году. Да, ну а вот эти уже части, это все-таки 2020 год. Вы, наверное, видели фотки, да, трещины? Ну, это же не мы занимались, это тут, как говорится, проезды пока временные, они все были. Вот. Но вместе с тем мы понимаем, что, во-первых, здесь уже много людей живет, а во-вторых, еще раз говорю, социальные объекты появляются, причем очень такие крупные, куда будут ездить дети из других районов. И поэтому ждать 2020 года, все-таки это неправильно. Поэтому в 2019 году вот часть, вот эта улица, это же Ларионова у нас? Да. Вот эта часть, которая не асфальтирована, она будет сделана. У нас достаточно большой опыт строительства на Крайнем Севере. Это Ямало-Ненецкий автономный округ. Там условия, наверное, можно сказать, что гораздо хуже, чем здесь. Там, может быть, мороз постоянно не держится 50 градусов. Там жуткие ветра, поэтому грунты выдуваются. Там несколько другой принцип строительства. Где-то он похож, но отличается. И мы построили уже 6 образовательных объектов там. Плюс мы строили достаточно большой комплекс нефтегазово-химического направления. Поэтому большой опыт. Я сам там участвовал долгий период, я работал на севере. Все объекты, которые 12 строим, они будут современные, энергоэффективные. Ну и, как сказал уже Андрей Владимирович, мы, в принципе, не сомневаемся, что мы должны их сдать вовремя. Находимся на 203-м микрорайоне, на котором ведется строительство 5 объектов, 2 объекта культуры и 3 объекта образования. Вот, если вы посмотрите, рядом объект, это, наверное, на сегодняшний день самая большая школа национальная. АИКХТ называется. Она вместимость ее 550 мест. Ну и если вы увидите, то мы на сегодняшний день в хорошей степени готовности по данному объекту. Тем самым сомнений в том, что мы его сдадим вовремя и с соответствующим качеством, нет. Я, наверное, предложил бы вам пройти вовнутрь объекта, чтобы вы убедились в тех работах, которые мы на сегодняшний день ведем. И, наверное, поподробнее я вам расскажу. Все наружные сети выполнены. Отделочные работы, я думаю, что это 5%. Мы понимаем, что температурные режимы нам не позволяли этого начать раньше. Но на данном объекте работает на сегодняшний день 160 человек, из них 60 отделочников. К концу данного месяца планируется только отделочников
150 человек, только отделочников. Тем самым мы сможем закрыть все фронта. Это учебные классы. И если вы увидите, мы проходили по коридору, коридор шириной 6 метров. Стандартная школа это 3 метра, у нас он 6 метров, и все классы будут отгорожены специальными витражами. Они не будут прозрачны, но тем не будет это такое архитектурно-дизайнерское решение, которое делает наш объект очень интересным. УРОСА, она сейчас наверное, на 70% построена, сложно-конструктивная, будем говорить, блок данного здания. Конечно, внутри нее будет хореографический зал и зал на первом этаже, и зал для национального творчества на втором этаже, который будет высотой 9,5 метров. Ну, то есть это будет полноценная УРОСА как национальный объект. Этот объект, основная масса это на сваях, то здесь на монолитной подушке. Объект сам трехэтажный, но де-факто он четырехэтажный. Внизу еще один этаж полноценный. Но он не эксплуатируемый за счет того, по причине того, что, чтобы не допустить оттайки грунтов, которое тепло будет проникать от эксплуатируемого объекта. Получается воздушная прослойка. И нижняя плита, она служит якорем объекту. Я думаю, что все объекты, которые рассчитаны на 50 лет эксплуатации, этот объект на 100 лет эксплуатации. То есть смело 100 лет его можно эксплуатировать и не бояться ничего. А вот такого полноценного городского центра культуры не было. И это была вот наша мечта, так у многих поколений, наверное, городских руководителей, чтобы такое у нас было помещение так. И вот все-таки мы ее сейчас практически в жизни уже воплощаем. Здесь, еще раз, это не просто кинотеатр, это не просто клуб, это вот как бы мы его называем дворец современного искусства. Здесь мы в первую очередь будем тоже вот современное искусство. Здесь есть помещения для выставочных экспозиций и так далее на втором-первом этаже. Их тоже будем широко использовать. И вообще с точки зрения выставочной работы я считаю, что это будет тоже одно из основных направлений работы данного дворца. Ну и зал будет эксплуатироваться в основном учреждениями, которые располагаются здесь. Ну, это городские, здесь будут проходить городские мероприятия. У нас еще раз говорю, мы считаем, что очень много мероприятий города, но город может проводить. У нас очень сильное управление культуры. Согласно контракту, данный объект и следующий, который мы вам представим, оба детских сада сдаются в 2019 году. Должны были бы. Согласно контракту, по факту в 2018 году, в конце года. В декабре вот этот объект очень высокий. Вот они по этим двум детским садам идут с очень большим опережением. И по Пионерской, и по Южинской. А эти детские сады нам очень нужны. Несколько отстал у нас, буквально на месяц. Но на сегодняшний день мы выходим на работу в 2 смены. Тем самым тоже к концу мая мы конструктивные решения закончим. Объект наполнен, вот вы увидите здесь спортзал высокий. Вот это его, где стоят колонны, это окончание под перекрытие. В центральном крыле там расположен гимнастический зал, и в правом крыле от нас находится актовый зал. То есть тоже достаточно такой интересный объект. Вот здесь будет на месте старой школы, здесь будет, стадионом нельзя назвать, но тем не менее детский стадион, спортивные площадки для прогулок начальной школы. Вот стадион. Будут тренажерные, вот вы, если посмотрите, вот здесь будут тренажеры.
в принципе, наметки сейчас есть, какие школы где должны строиться. Главное было бы финансирование, так? И вообще мы считаем, что нам надо совместно с правительством делать уже второй проект ГЧП. Только по школам. То есть, чтобы построить, например, около 10 новых школ больших в городе, вот тогда эту проблему мы реально сможем очень серьезно решить. Планы у нас есть. Я думаю, что исходя из полученного нам опыта, я думаю, что мы будем плодотворно сотрудничать с регионом. У нас наша компания является холдингом. Помимо гражданского строительства мы занимаемся дорожным строительством, промышленным строительством. То есть это весь комплекс строительства, который существует. Если регион выйдет на нас с таким предложением, наверное, мы готовы будем поучаствовать. Но вот внутри долины Туймада мы, если хотим здесь строить внутри города, конечно, единственный такой приемлемый и, на мой взгляд, важный, нужный проект – это снос деревянного жилого многоквартирного фонда и строительство вместо них многоэтажного каменного жилья. Вот. У нас за прошедшие 5 лет мы снесли порядка 500 деревянных домов многоквартирных из 2000. Осталось еще 1500. Так, поэтому здесь работы еще хватает. И вот на месте вот того же квартала, на месте вот ГРЭС, там Сайсара и так далее, есть еще большие участки, где реально многоквартирное жилье можно строить, современные городские кварталы с хорошей инфраструктурой, и за счет этого обеспечивать население города современным жильем, красивым, хорошим. При этом, конечно, мы должны понимать, что просто искусственно строить жилье ради того, чтобы строить, тоже нельзя. Да? Мы должны город примерно в каких-то границах сохранять здесь, поэтому нельзя миллион населения республики все переселить в город, потому что экосистема у нас не выдержит. Она и сейчас уже так очень напряжена, поэтому нам надо в ближайшие годы решить проблему по мусору, по мусоропереработке, по захоронению вот старого нашего полигона, по строительству нового, для того, чтобы вот водозабор должен быть построен. Это как раз же делать для того, чтобы экология улучшалась, чтобы качество жизни здесь у людей повышалось.